цвета, во тьме не ищет благодать. Друг друга люди ненавидят и не стремятся свет искать. Чтоб друга обобрать до нитки, находят для себя успех и не боятся, что расплата наступит вовремя для всех. Сидят мужи, собрание речи толкают. Что вот мол, нелегко народом управлять, что вот мозги и мысли закипают, Кого назначить, а кого-то надо снять. И разобраться в этом уж никто не в силах. Самим нет сил у них уйти с поста. И как собака, что лежит на мягком сене, ей хочется уйти, но есть соблазн. Ну как тут поступить, что люди скажут, а бросить все, уйти и дела нет, вот так всегда придут, наобещают, ну а потом остался только след. Господь, лишь ты один порядок держишь строго, ты славу Слову верен, и закон исполнил ты. Хвалу ли ты поймешь в молитве? или исповедаешь грехи, для близких просишь исцеления, или в отчаянии молчишь, но все равно тебе, тебя Он слышит, проблем твоих решится час. Он просто думает, решает, что благом было все для нас. Откинь все мысли, что мешают общаться с Господом Творцом. Мы с дерзновением и властью дарованную нам Христом, дарованную. Имеем право обращаться к Отцу Небесному с мольбой. Мы власть имеем, но не гордость. Пред Богом гордости не быть. Мы драгоценную любовью, зло побеждая, должны жить.